На данный момент я думаю, что это самые продуманные проекты в Самаре. Банальные ошибки делают все. И уже здесь будет крафтиться на месте просто большой-большой электрошкаф. Все не так просто, как кажется. Ее можно спокойно заморозить, разморозить ничего с ней не будет. Чтобы бризер нормально функционировал, естественно, ему нужна еще и вытяжка. Поэтому я считаю, что авторский надзор должен быть неотъемлемой частью таких сложных ремонтов. Каждый из слоев выполняет свою функцию: вибродемпфирование, шумопоглощение, шумоотражение, допустим. Почему вы этого не делаете? Не потому, что у вас нет денег, а потому, что вы об этом просто не знали и вам никто не рассказывал. Вот он я. Меня зовут Алексей Белянин. Я вам расскажу про это.